Свист. Группа старшеклассников, собравшись на домашней вечеринке, не придумывает ничего интереснее, чем подуть в древний ацтекский свисток смерти, найденный ими в шкафчике школьника, погибшего при крайне странных обстоятельствах. Тем самым они обращают на себя внимание смерти, которая теперь обязательно найдет каждого из них и заберет раньше положенного им срока. У каждого поколения есть свой хоррор, персонажи которого пытаются победить саму смерть. Когда-то это были коматозники, подростки нулевых получили пункт назначения, а вот современная молодежь пока что живет на его сиквелах, хотя кандидаты на смену вроде бы появляются с завидной регулярностью. Свист – еще одна вариация на ту же тему. Очередной хоррор, в котором персонажи один за другим встречают свой конец в экзотических обстоятельствах. На этот раз за ними приходят они сами, в том виде, в котором им предписано умереть. Кто-то должен умереть от старости, кто-то от передозировки, а кто-то превратится в кровавый пар, потому что упадет в дробилку. И, к сожалению, свисток сделает так, что все это случится не когда-нибудь, а прямо сейчас. На первый взгляд любопытный движок, но в рамки остросюжетного хоррора он, как это ни странно, встраивается с трудом. В пункте назначения ни мы, ни персонажи не знали, когда и как именно каждый из них погибнет, и это помогало высекать из сюжета бешеный интерес. Будет это случайно пролитое масло, открутившийся винт или короткое замыкание, ты не знаешь, что запустит цепную реакцию, а поэтому внимательно отслеживаешь каждую деталь на экране. В свисте этого нет. Просто в какой-то момент рядом с героями материализуется их смерть, которой нужно лишь дотронуться до своей жертвы. То есть все ограничивается банальными скримерами с внезапными появлениями и короткими сценами погонь, которые не сильно заряжают интересом. Какая разница, если все уже предрешено? Хорошо, хоть сами сцены смертей сделаны довольно эффектно. Особенно запоминающимся вышел момент с гибелью в результате автокатастрофы. Тем не менее, Свист — это не просто проходной ужастик, который построен на недодуманной концепции компьютерной графики, с помощью которой сделана львиная доля смертей, а еще и невольный самострел-диагноз тому политкорректному болоту, в которое превратились западные хорроры. Главных героев тут 5. 3 девушки, 2 из которых влюблены друг в друга, чернокожий спортсмен и гик-азиат, настоящий парад меньшинств. Белый парень среди персонажей тоже есть, подчеркнуто набожный отморозок с огромным крестом на груди, который продает наркотики детям и в любой непонятной ситуации хватается за оружие. Так теперь видит общество западные молодежные хорроры. Такую картину мира они транслируют. И расовой гендерной сегрегации вместе с сексуальной ориентацией дело не ограничивается. Ближе к финалу главная героиня уговаривает одного из ребят не передавать проклятие другому человеку, потому что это неправильно, и тот незамедлительно погибает. При этом сама героиня попытки выжить не оставляет, и в этом декларируемом благородстве за счет других есть что-то мерзкое, подлое, фундаментально неправильное. Хорроры — это всегда про то, что перед смертью все равны, и что вроде бы базовое право на жизнь еще надо заслужить, пуская в ход все, что понадобится, от кулаков до бензопил. Но в данном случае, кажется, нам пытаются сказать, что выживут только чистоплюи.